Девчонки, у меня тут радостная новость. Короче, свадьба скоро у нас, после 30-го где-то числа. Паха тут выделил денег мне на платье, короче. Говорит, не пожалею, говорит, все бабки отдам на платье. Девчонки, короче. Бабла, вы знаете, у меня дохуя. Все деньги влуплю в свадьбу и на платье. Будет платье самое красивое. Но вы уж вам помогите с выбором ей. Как-то так. Да, и с выбором мне нужна будет очень ваша помощь. Так что, девчонки, я жду от вас, короче, чтобы помогали. Давайте, ждите, чики-пики. Пакет? Не бери какой пакет. А вы опа, так она выбрала и упиздила. Не, она завешивает, человека домой упиздила. Не надо, нахуй. Я сказала 100 грамм этих, 100 грамм этих. Нахуй у тебя эти конфеты, нахуя на весь магазин, да придурок, орешь. Не мои слова, она, твои. Я ей пасты томатные, не лицо купила, нахуй. Я сказал, единственное, раздавишь меня, говорю. Ну что ты, блядь, прям тебя. Своими-то приветами тебя хуже заришь. Я цивилизованно выразился. Цивилизованно, блядь. А не так, как ты сказал. Сейчас договоришься, я тебе покажу цивилизацию. Очень верно. Гали там сапоги, сандали. Удачи у моря, море удачи. Ну, чтоб твой Альжас так же тебя любил, как мой Пашка. Видишь, что, с цветами сидит. Ждет, как мне подарить. Вот так вот. Давайте, девчонки, выбирайте таких же мужей, как и я. Вот так вот будет все круто. Давайте, девчонки, держитесь, все будет очень хорошо. Чики-пики. Саня, с днем рождения тебя, короче. Я там слышала, ты диспетчером работаешь. У меня тут скоро свадьба. Ну, вот это точно уже, короче. Уже платье там выбираем, ходим, короче. Мне там помощь твоя нужна будет, короче. Давай, поднимай свой барзац с колен. Ну и, короче, давай, девчонка, держись, короче. Ну, чтобы, короче, тебя... не сглазили, чтобы с тебя не слазили. Ну и желаю там тебе дачи у моря, море удачи там. Хали-гали, сапоги, сандали там. Ну и чтоб ты, если диспетчер, короче, чтобы у тебя на работе там все было ровно. Ну, счастья, удачи, здоровья, девчонка. Ну и все, чтобы тебя любили и ценили. Чики-пики. Коноплева Виктория, с днем рождения тебя. Желаю там тебе хали-гали, сапоги, сандали, короче. Дачи у моря, море удачи. Я там слышала, ты духами... торгуешь, короче. Ну, желаю тебе, чтобы они у тебя там уходили вагонами. Хочешь, короче, присылай мне, сделаем тебе рекламу. Давай, короче, девчонка. Есть красотки, что без водки. Никакие не красотки. Ну, а ты у нас красотка. Опьяняешь, без водки. Ну, давай, девчонка, короче, держись. Желаю тебе там фарту масти, чтобы у тебя бабки там в кассу шли, короче. Ну, и все будет круто. Давай, девка, держись. Если что, я на связи, чики-пики. Игнат, с днем рождения тебя, чтобы у тебя было всегда много мопедов, и чтоб вся седанка боялась тебя, такого бойца. Ты приезжай ко мне, забирай технику века, я научу тебя ездить, как на мопедах надо. Видишь, какие колеса? Прям летаю, аж на асфальт не чуется. Только сшибаю столбы да заборы, и все, у тебя будет ништяк. Так что отметь свою днюху, как надо. Если что, будут проблемы, ты обращайся, поможем, разберемся. Давай, безумный Паша с тобой. Роман, снюхай тебя. Слышь, бабушка, давай, чтобы у тебя Ниссан не ломался, чтобы в футболе голов почаще забивал, чтобы побольше любовью занимался своей девушкой Настей. Так что всего тебе самого наилучшего, чтобы у тебя хуй стояло, деньги были, чтобы ты хотела, а она желала. И всего тебе самого лучшего, чтобы тебе денег мешок, да хрен да кишок.
Так что, безумный Паша с тобой. Хали-гали. Чики-пики. По парку покатаемся. Если надо будет, съездим на шашлык. Шашлык пожарим. Посидим, погудим, погуляем. Так что, всего вам самого наилучшего. Безумный Паша с вами. Давайте, девчонки.